Zombie apocalypse. Hello everyone guys, this is Not Okay Gaming here, welcome to another music reaction video. Today, as I promised, we got Visum Temptation, feat. Anisakay, Shed My Skin. So we all know Sharon personally and Visum Temptation did so many collabs before. For example, Taria, Paradise, Howard Jones, Dangerous, Exhibit, Envy Run, Jacoby Shaddix from Paparo, Crazy Banner, Armin van Buuren, one of the greatest songs of all time, I'm Out of Love, yeah? And list goes on and on and on and on and on. So, let's see how it will go in this one. And before we start, I just want to admit one tip that Sharon posted in description. Real grow begins where comfort zones end, and that's exactly what the song all about. This is about personal development, personal growth, like for being a person, for being a human. Development as a human, as a person, is very important for nowadays. Very, very important. This is all about COVID stuff, psychological problems with COVID stuff. It's very important. Or maybe it's something personal. This lyrics will be very good. I curious to see. But okay, let's do Russian part and we can start. Окей, итак, ребят, всем привет. Как обещал, понедельник, Visum Temptation, feat. Anisakay, Shed My Skin. То, что сказал по-английски по поводу очень много коллаб у Шерон и у Temptation'ов с очень многими крутыми артистами. У них коллабы получается прям на супер высочайшем уровне. То, что я примеры привел, допустим, Стария, Ховард Джонс, Exhibit, Джакоби с Папорочи. А с Армином ван Бюреном вообще божественная песня просто. То есть... И по поводу то, что отметил, ну, важности вот именно лириксов этой песни, что, как она в дескрипшене описала, да, то есть про персональный рост как личности, как человека, да, это именно лириксы песни именно про это, то есть очень такие важные моменты, я думаю, здесь будут описаны. Жалко, конечно, без клипа, но есть как есть. Значит, слушаем первый раз. First time hearing, guys. Первый раз слушаем. Все вместе. Поехали. Стартуем. 3, 2, 1. Погнали. Не хочется паузу ставить вообще. Ждем припев. Вот я всегда удивлялся в Шерон, то есть, если брать ее лично или ее группу, неважно.
есть это как бы неотъемлемая часть. Вот если брать, как я говорил про Симону, да, то это типа как бы вне что-то внеземное, да, там где-то космическое. Да? А вот у Шерон это, как по мне, такая магическая тема, что она как будто чарует тебя своим голосом, тебя, меня, всех, кто, ну, кто слушает. То есть настолько как бы клево, просто у нее такой кто-то много пишет, как ангельский у нее такой голос, да, кто-то пишет, что такой магический, но мне больше такой, даже магический больше определение нравится, просто как чарует тебя, как зачарованная, да, то есть ты просто не можешь оторваться, не можешь, не знаешь почему, и не можешь, как бы, в этом вся суть вот у нее, то есть, сколько я помню, с какого года, чтобы так не соврать, чтобы я ее первый раз услышал, ну, может быть, в 2007 где-то так, потому что где-то в таком районе, когда еще интернет особо не интернетовый был, то есть где-то вот в 2007-2005. Понятно, что у нее альбом первый в 97-м, если я не ошибаюсь. Но я сам первый раз, по-моему, услышал в 2005-м, насколько я помню, в таком районе. И это было прям, ну, вообще, ты думаешь, ё-моё, офигеть вообще. И здесь как бы... И Анисакей тоже отметим, что группа очень клевая, крутая, рекомендую прослушиванию, что ребята дают жару очень сильно. Очень сильно дают жару. Одна из любимых групп моего близкого братана и товарища, он очень от нее балдеет, и я как бы знаком с творчеством, да, но я бы не сказал, что я там какой-то фанат их, что я там слушал там их до дыр все альбомы, то есть некоторые треки, некоторые композиции, да, но чтобы так вот, ну, может, этот трек меня заставит ну, как бы передумать немножко, то есть пересмотреть свою позицию, посмотреть и послушать больше немножко от Анисакей, то есть поехали дальше. Мелодия, как обычно, о, а вот и Анисакей в прямом эфире. Вот этот Вот этот переход прям был вообще пушка. Они пошли на такой скрим, немножко такой грубоватый, да, немножко чуть-чуть. Не сказать, что это гроул, да, понятно, что нет, но поскримили немного. Очень клево. Очень клево. Это уже они закейбали, да. Это уже серьезная такая заявочка. Опять же, жалко, что понятно, что как бы нам эти причины неизвестны по поводу, что это просто визуалайзер, да, а не клип. Но
Очень клево. Просто в клипе оно... Вот эти все... чем хорош клип, допустим, чем допустим, просто от official аудио либо визуалайзера, тем, что как бы ты чувствуешь эти лириксы, этот текст песни еще глубже, смотря именно сам клип, то есть там все отображается. Тут ты должен как бы включать воображение, да, может где-то это как лучше, да, то есть может твое воображение лучше, чем воображение тех, кто написал именно на сам текст песни, но обычно это клип всегда вот именно на такие душераздирающие темы, они всегда супер-мега крутые, то есть это очень круто. Всегда на такие вот тяжелые по текстам песни, которые там немножко депрессивные, такие разрывающие душу, там, они очень крутые. Всегда эти клипы просто вау. И от этого песня только круче становится, добавляется вот этот визуальный эффект, и он накладывается ну, просто на эти лириксы, получается конфета, и популярность выше. Вот, ну, так и набирается популярность, вот и все. Ну, что поделать. Вот это именно часть очень крутая была. Прям все. Как обычно, я же говорю, тут по вокальным... я не вокальный тренер, никто, чтобы там обсуждать какие-то там вокальные моменты, там голоса, там какие там переходы. То есть переходы, в принципе, могу что-то такое, типа, сказать, как обычный там работяга. По поводу там всяких таких именно тонкостей, которые знают только вокальные тренера или там просто преподаватели музыки, что я в таких вещах не силен, именно таких мелочах. Чисто общее впечатление. Я повторю, буду периодически повторять в каждой реакции, что как бы, ну, как бы так делаем. Вот и все. То есть никаких претензий, да, что по поводу там каких-то вокальных партий, вообще инструментал, как обычно. Похоже, немножко похоже мне вот этот вот именно мелодия, динамика на предыдущий релиз Шерон, по-моему, это был Purge, правильно? Очень, немножко похож, немножечко. Что-то есть похожее, но как бы со своей атмосферой, со своим таким отдельным таким миром, со своим... Еще плюс эта коллаба добавляет, да, то есть разносторонности им, то есть не только там один голос, а как мы слышим, три. То есть очень прикольно. Поехали. Да, как-то так. В принципе, что еще добавить-то? Как обычно, супер дуэт. Вот это, мне кажется, в какой-то врожденный даже больше талант или чего. Но вот очень круто получаются разные коллабы, дуэты, или как их можно назвать как угодно, у Шерон или у Within Temptations с другими группами. Все ее дуэты, коллабы, я же говорю, еще раз повторю, все очень крутые, все супер хиты. То есть я когда перечислял в самом начале,
ни один из них не провалился там или чё, или непопулярный был в свое время, или сейчас продолжает быть непопулярным. То есть люди слушают, людям нравится. Это и для этого люди и пишут музыку, чтобы или и делают коллабы, дуэты, чтобы именно она запомнилась на долгие годы. Я надеюсь, так и с этим треком так же само будет. Говорю, хотелось бы еще клип, но как бы хотеть не вредно, вредно не хотеть, как бы. Понятно, что не всегда получится у народа сделать то, что хотят фанаты, поклонники, но и, как говорится, и на этом большое огромнейшее спасибо. В принципе, все, я думаю, ребят. Следующий, я не знаю, что мы будем делать. Скорее всего, Architects, как обещал, новый этот альбом. Хотелось, есть еще в планах Lord of the Lost тоже, потому что поеду на фестиваль, скорее всего, не, скорее всего, с вероятностью 90%, 95%. Поедем на Файнамиста Украины, то есть я сам с Хмельницкого. Поедем туда, там будет Lord of the Lost, там будет Али Шторм, посмотрим. Вот Ластов хотелось бы, вот последние их треки, я видел их, у них много было официальных релизов, по-моему, даже альбом в этом году, если я не ошибаюсь. Если я ошибаюсь, поправьте меня в комментариях. То есть каких-то пару треков с Ластов точно будет еще, я думаю, в ближайшее время. Плюс Architects. Ну и ждем, как обычно, Powerwolf'ов, ждем Powerwolf'ов 16 июля, альбом новый. Плюс иногда будет проскакивать классика. Я думаю, плюс я еще хотел, может, одну категорию взять. То есть будет как будто, знаете, три категории. У нас будет классика, у нас будет, ну, новинки, новые релизы и плюс какой-то personal best, то есть типа, что я имею в виду? Очень хочу сделать на Nightwish Greatest Show in the World. Очень хочу. То есть это типа как personal best. Ну, не personal best, либо one of my favorites, как, так сказать, категория будет. То есть очень хочу сделать эту штуку и очень хочу, допустим, дистарбетов, вот таких вот ребят, да, которые у меня на футболке тоже есть. Хочу этот Save My Last Goodbye. My Last Goodbye 2015 года. Потому что underrated песня, очень-очень underrated песня. Плюс, допустим, хотелось бы, что еще, их Холливуда Undead что-нибудь, потому что когда последний раз был на концерте 2020 года, это было нечто. Это было Iceland Kills, ихний тур с Голливудов, Iceland Kills'ов и Папа Роучи. Это было божественный лайв, конечно. Это последний лайв, что я был. Это в 2020 году еще в Польше. Что по работе мы там были. И получилось так, что на концерт мы туда попали. То есть это было вообще просто... А так от Ше, что касается, еще раз, извиняюсь, что, может, куда-то в дебри ушел, что касается там Шерон, Анисакей, я думаю, Анисакей немножко больше обращу на них внимание. От Шерон тоже ждем новых релизов, может быть, нового альбома, кто знает. Ждем всех опять на фестивальном стейдже, я надеюсь, этот год уже еще как бы нет, но уже видел какие-то, типа, фестивали уже больше на сентябрь, может быть, тогда немножко карантинных ограничений снимут, и народ опять сможет прийти на фестивали и зажигать, и отрываться так, как никогда, потому что 2 года без фестиваля это беда. Это для тех, кто в теме, это знает, что это беда. Так что мы надеемся на лучшее и желаем всем удачи, здоровья, не болейте. От жары защищайтесь, потому что сейчас, в принципе, жаркая погода. В принципе, все. С вами был Это Не Ок. Пока. До следующего раза.